Рождество Твое, Богородице, Дево, радость возвести всей вселенной. Сердечно поздравляю всех вас, братья и сестры, с праздником Рождества Божьей Матери, с праздником радости и утешения. Человек первоначально создан был совершенным, но природа его утратила прирожденное достоинство, лишившись благодати через грех непослушания. За это человек и был изнан из страны жизни, и вместо райских наслаждений получил жизнь временную, как родовое наследие, а с ней и смерть, и растление рода нашего. Все возлюбили землю и стали предпочитать ее небу. Так что не оставалось никакой надежды на спасение, кроме высшей помощи. Ни естественный, ни писанный закон, ни пламенные вещания пророков не сильны были уврачевать болезнь. Никто не знал, как исправить природу человеческую и посредством чего удобнее было ее возвратить первому совершенству, доколе Творец не благоволил как бы снова создать прекрасный и стройный мир, уничтожить издревле вторшуюся силу греха, породившую смерть, и даровать нам дивную свободу и совершенную жизнь. Но как бы сообщилось бы нам все великое и преславное благо, если бы Бог не явился во плоти, не подвергся законам природы и не благоволил вселиться и пожить с нами и как бы все это бы могло исполниться, если бы не послужила этому таинству пречистая и непорочная Дева Мария, которая в утробе своей вместила невместимого по закону, превышающему все законы естества. Это Дева Богородица Мария, утробу которой сам Господь устроил дивным для себя храмом. Праздник Рождества Божьей Матери – это для нас начало всех праздников – в этот день ликует всякая благодарная душа, прославляя Богородицу. Мы почитаем ее девство, мы ублажаем ее рождение. Через нее Бог явился во плоти и соединился с человечеством. День рождения Божьей Матери прославим братья и сестры, родителей и я, и Акиму, и Ану. Если кто отец, пусть подражает отцу Божьей Матери. Мать, питающая чад своих, пусть радуется вместе с Анной, воспитавшей чадо, дарованный ей по молитве. Пусть пример жизни святой семьи Богородицы вдохновит родителей жить верой, терпением, молитвой, молитвой и надеждой на Господа, и Господь обязательно благословит радостью и благодарностью всякую семью, и благодать Его не иссякнет. Пусть Божья Матерь Мария, которая не умолкает, просит у Господа милости нам, грешным людям, пошлет нам все необходимое для жизни временной и вечной. Будем всегда славить Божью Матерь и просить Я Преблагословенную, чтобы она приняла всех нас в свое любящее сердце. Богородице, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена Ты в женах и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родилась и си душ наших.